Добрый вечер всем, кто меня смотрит на ютубе, привет. Я подожду, пока вы немножко подключитесь, и начнем прямой эфир. У нас с вами сегодня четвертый день интенсива. Этим эфиром, сегодня четверг, этим эфиром мы завершим нашу первую неделю интенсива. Я вам расскажу сегодня, вот после прямого эфира, могу уже сказать, да, что я вам рассказала уже 1/3 часть. Почти вот сейчас пройдет эфир, и действительно это будет означать. Вот, и вы сейчас, вот после этого эфира, за пятницу, субботу, воскресенье, я бы очень хотела и настоятельно бы вам рекомендовала уже начать вязать. Если вы сейчас во время вот этих вот выходных не начнете вязать, то, возможно, вы не успеете все-таки за 3-4 недели, у нас 4 недели, да, интенсив, за 4 недели все-таки не успеете. Я, как правило, всем советую своим участницам уже к концу первой недели, вот уже в этот момент, вязать. Расчеты уже должны быть сделаны, образцы все связаны. Если вдруг так случилось, что пряжа у вас еще где-то в пути, вы ждете спицы или вы не можете определиться с образцом, тогда, значит, постарайтесь этот процесс как-то ускорить. Либо, если пряжа приедет на днях, значит, вы ждите, либо берите что-то другое и начинайте вязать из другой пряжи. Если для вас важно успеть все во время интенсива, конечно же, если не имеет значения, вы свяжете за 4 недели или больше, тогда, значит, спокойно ждите свою пряжу. Сегодня, в этот четвертый день, я вам покажу, как вязать карман внутренний полностью единым цельным полотном вместе с полочкой, то есть чтобы вы ничего там не пришивали, чтобы у вас не было проблем с тем, как там где-то набрать, довязать и куда это все потом деть. В худе, в интенсиве по худе мы с вами вязали карман так, что вязали отдельно заднюю часть, отдельно переднюю часть, потом это все связывали вместе. В этом интенсиве я решила отойти от того, что я уже вам рассказывала. Естественно, хочется рассказать что-то новенькое, чтобы каждый раз вы получали какие-то новые знания. И в этот раз решила уже связать прям вот его целиком вместе с полочкой, вообще без единого шва, очень удобно, без каких-то там манипуляций. Вы уже сами выберете, какой вариант вам больше нравится. То, что я рассказывала в интенсиве по худи, или то, что я буду сегодня показывать. Еще пока немножечко еще поболтаем, капелечку, буквально 5 минут, пока я увижу, что вы присоединились. Еще у меня такой к вам момент, я об этом говорила вчера, но я переживаю, что вчера многие, наверное, не досмотрели час 20 моей болтовни и, возможно, упустили этот момент, поэтому хочу сказать вам еще раз, что если вы новенькая вязальщица, новичок в вязании, если вы не вязали крупные вещи, если вы переживаете, что вы ничего не умеете, да, еще, не берите какие-то сложные фасоны, не добавляйте к моему базовому фасону, о котором я рассказываю в интенсиве, что-то свое. Не вяжите планку сразу. Не пытайтесь сделать несколько узоров в одном изделии, не добавляйте какие-то сложные рукава с фонариками или какие-то расширения кверху вашего кардигана, потому что если вы еще мало чего умеете, да, еще нет достаточного опыта, и если вы будете это все добавлять в интенсиве и ждать от меня, что я все это вам буду лично объяснять и рассказывать, то вряд ли у нас получится с вами работа, потому что представьте, если 350 человек будут вязать совершенно разное и то, что не подходит к нашему интенсиву. Я не смогу провести 400 каких-то 400-350, да, 350 каких-то отдельных индивидуальных мастер-классов по каждому вашему изделию. То есть я всегда говорю, что кардиган у вас может быть такой, каким вы хотите его видеть, но при этом в рамках нашей модели. Если какие-то отклонения, тогда полагайтесь на себя. Если вы знаете, что вы сможете сделать расчеты на рукав-фонарик, значит берите рукав-фонарик. Но если вы новенькая, все-таки давайте вязать то, что даю я.
Я понимаю, что хочется все-таки воспользоваться возможностью связать, как я говорю, любой кардиган, какой вы хотите, но при этом все-таки не будем отходить от той модели, которую даю я и которую я в этом интенсиве объясняю. Вы можете взять свой узор, вы можете взять свою длину, вы можете вязать воротник-шальку и не вязать карманы, или наоборот связать с карманами, но не вязать шальку. Ну, то есть что-то в рамках нашей модели. Это к вам большая такая у меня просьба, чтобы я не переживала, что мне приходится каждому объяснять что-то свое, отдельный какой-то фасон, который я не разбираю в интенсиве. Я могу вам только что-то на словах сказать, могу вам скинуть ссылку на какое-то старое видео, где я рассказывала о том, о чем вы у меня спрашиваете, если я об этом рассказывала. Но полностью сделать какой-то новый курс по вашей модели, конкретно индивидуально подстроиться под каждого, я физически не могу, потому что вас очень много, и я просто не успею это сделать. Ну и в принципе, да, мне бы не хотелось проводить 350 индивидуальных мастер-классов. Так, сейчас я пролистаю, почитаю, что вы пишете, и мы начнем. Сейчас я листаю до начала. Добрый вечер. Какая красота у вас на груди. Спасибо, девочки. Вы мне всегда говорите комплименты. Поэтому я каждый эфир стараюсь, ну, как-то по-новому, знаете, чтобы не в одной и той же кофточке быть, а по-разному. Саша, добрый вечер. Напомни, пожалуйста, ты наборный ряд считаешь за первый ряд резинки? Да, у меня наборный ряд, он всегда первый лицевой, потому что второй ряд мы переворачиваем вязание, нить у нас получается справа, и это мой будет второй изнаночный ряд. Первый ряд мы набираем, это мой первый лицевой, а второй ряд, который мы сразу же провязываем после наборного ряда, это мой второй ряд, и он изнаночный. Мне кажется, я неправильно объяснила, ну, в смысле, непонятно. Здравствуйте, Саша, привет. Если у меня одна планка заходит на другую, она у меня 3 сантиметра, надо набрать 29 плюс 2 кромочные. Это с учетом планки? А я не знаю, с учетом планки или нет. Я ж не знаю, какое количество петель у вас планка. Делали вы... Да, не планка, подождите, полочка. Какое количество петель у вас полочка, сколько она сантиметров? Ну, я не смогу ответить на этот ваш вопрос. Вы мне напишите об этом в личные сообщения, мы с вами вместе посмотрим. Я могу сказать да, я ошибусь, точно так же и могу сказать нет, и это будет неправдой. Не хватает информации. У меня идеально совпали желания мужа и модель кардигана в интенсиве. Такое редко бывает. Ой, я вас поздравляю. Ну что, давайте начнем. Я переверну камеру. Сегодня еще раз мы поговорим про клеточки. Еще раз объясню, покажу. Напишем еще раз план вязания. Вот уже конкретно с кармашком нашим. И я покажу, как этот карман вязать. Вот план на сегодня. Я надеюсь, что за час, за 50 минут мы справимся. Если нет, то я тогда заново переключу, проведем следующий прямой эфир. Ну что, переворачиваю камеру. Сразу еще такое быстрое замечание, или наоборот не замечание, а радость. Скажу, я проверяю ваши домашние задания, я очень отчетливо вижу, что у вас нет ошибок каких-то грубых, нет каких-то моментов, в которых ошибаются многие, все в порядке, есть какие-то единичные помарки, которые вообще нормальные, они часто встречаются во многих интенсивах, и меня это так радует, вы знаете, значит и я нормально объясняю, и вы у меня молодцы. Так что каких-то вот прям сильных замечаний, дополнений, мне даже нечего сказать, их не будет. Все хорошо, значит продолжаем вязать дальше. Переворачиваем. Сейчас, секундочку, я тут хочу как-то чуть-чуть, может быть, отодвинуть еще подальше. Я хотела спросить, спинку вязать до горловины? Да, мы спинку вяжем до горловины, конечно. Так, сейчас, наверное, вот так пододвину свой телефон. И эту камеру тоже. Так, ну-ка. У меня тут уже должно все ловко получаться, потому что уже должен быть какой-то опыт. Но нет, еще не ловко получается. Может быть, чуть-чуть выдвину. Вот так. Ну-ка, попробуем. Да, до горловины. Пишите еще, если какие-то вопросы у вас есть по поводу вязания, по поводу расчетов. Пишите, сейчас самое время, мы можем это все с вами разобрать. У меня тут коврик зелененький затесался мой, потому что
ноутбук царапает очень, не ноутбук, а компьютер Сашин царапает очень стол, и мы тут на коврик мой ставим его. Так, ну вроде все видно, все хорошо. Сейчас я этот провод уберу. Это мое вязание, мы продолжим вязать. Все в порядке. Еще капельку можно телефон, да, вот так подкрутить. Как его так подкрутить, чтобы у меня на ютубе камера. Прибавки делать нужно. Какие прибавки? Какие прибавки? У нас там вроде никаких прибавок нет. Так, это все равно меня отвлекает. Ну, давайте начнем. Сейчас я вам... Так, еще чуть-чуть камеру на ютубе подправлю. Вот так. Давайте начнем. Вот так, отлично. Еще можно капелечку сюда и вот так. Вот, все супер. Сейчас я тоже сама чуть-чуть пододвинусь. Давайте начнем. Вот смотрите, мой карман. Я буду продолжать вязать то, что я навязала с вами вчера. Вот эту резинку я провязала. Я просто продолжу. Здесь сделаю свой малипусечный карманчик, чтобы вам показать, как его вязать. И как раз это все зарисовала я сюда. Вот смотрите, я себе обозначила, что я хочу вот такой кармашек. У меня 15 петелек на спицах. И якобы это моя полочка. Представим, да, что это моя полочка. Кармашек я хочу, чтобы был у меня 7 петель. 4 петельки у меня с одной стороны, 4 с другой. И ряды. Посмотрите, 8 рядов моя резинка. Это то, что я связала. Так, я очень сильно кричу, и у меня плохой звук на ютубе, поэтому постараюсь говорить потише. 8 рядов моя резинка, которую я с вами провязала вчера. 4 рядочка я буду вязать лицевой гладью до кармана. Зеленым цветом я отметила свой карман. 8 рядов у меня будет просто лицевая гладь у кармана. И 4 ряда я хочу провязать еще резиночку. И 16 рядов дальше вверх я просто буду вязать лицевой гладью уже выше кармана до выреза. Готово. Мне теперь нужно записать свой план вязания, и по этому плану вязания мы будем с вами сейчас провязывать весь кармашек. И также я нарисовала сам карман, по нему я покажу, как нужно будет вязать сам конкретно процесс вязания. Если не полностью вяжем, надо снимать петли, чтобы начать другую часть. Вы можете их переложить куда-то на дополнительную спицу, на ниточку, на булавочку, конечно, и начать вязать следующую деталь. То есть мы оставляем петли открытыми, вот здесь, да, до сюда мы дойдем, оставляем петли открытыми и начинаем вязать следующую часть. Спицы взять другие или переместить на другие спицы. Да, верно. Давайте запишем план вязания. Еще раз покажу, потому что тоже очень много вопросов, как правильно его записывать. Первое, что мне нужно сделать, это набрать петли. Вот у меня полочка, она 15 петель. Значит, я пишу набрать 15 и плюс 2 кромочные петельки. То есть всего мне нужно набрать 17 петель. Дальше, второе, что я делаю, я вяжу резинку. У меня резинка 1 на 1, и я вяжу ее 8 рядочков. 8 рядочков это 4 клеточки. 1, 2, 3, 4. И она у меня резинка провязана. Помните, мы с вами вчера вязали. Вот я ее провязала, у меня ровно 8 рядов. Я все-таки один рядок распустила, для того, чтобы начало ряда у меня было с этой стороны. Нитка у меня была, которой я набирала петли слева. И всего у меня 8 петелек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 рядов резинкой я провязала. Это мы делали с вами вчера. И я могу, в принципе, тут ручкой отметить, что все у меня провязано, все клеточки. Кстати, Оля, я думаю, что Оля поймет. Если вы смотрите, посмотрите на ручку. Это та самая ручка, которую вы мне дарили. Дальше, третье, что мы делаем, мы будем вязать лицевую гладь от резинки вверх до кармана. Значит, я пишу лицевая гладь, у вас это может быть ваш какой-то другой узор. У меня лицевая гладь 4 рядочка. 4 рядочка это 2 клеточки, то есть мы вяжем поворотными рядами, и туда-назад это 1 клеточка. Все я поняла, просто немного перепутала, извините за вопрос с прибавками. Супер, отлично. Дальше, четвертое, что мы будем делать, это вязать наш карман. Поэтому я пишу карман. Карман у меня 8 рядов. И я нарисую здесь себе 4 клеточки. 1, 2, 3, 4. Дальше, пятое, что я буду делать, это я буду продолжать вязать карман.
но буду вязать резиночку, вот эту маленькую. Резинка, я прям так и записываю, карман резинка, она у меня 4 ряда, и это у меня будет 2 клеточки, вот такие малипусечные. И шестое, что дальше я буду делать, я буду вязать снова лицевую гладь от кармана вверх, она у меня 16 рядов, и 16 рядов это 8 клеточек. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Вот так вроде. Готово. Вот мы сейчас по этому плану вязания будем вязать наш карманчик. Сейчас сначала я свяжу вот эту лицевую гладь, а потом приступим, покажу конкретно, схематично, как мы будем двигаться, чтобы правильно связать наш карман. Это я все лишнее уберу, возьму только ручку, чтобы отмечать ряды. Итак, вот я связала свою резинку, у меня тут все отмечено. Потом, когда мы будем вязать вторую полочку, я во второй полочке делаю уже отметки в другую сторону. И вот так вот крестиком зачеркиваю. То есть для второй полочки план вязания я заново не пишу, я пользуюсь этим и зачеркиваю уже в другую сторону. Так, давайте лицевую гладь. Вот я ставлю свою отметку, и мне нужно будет просто провязать 4 ряда. Я обещала вам показать, как я вяжу кромочные петельки, потому что были вопросы по поводу того, что край вот здесь, вот первая петелька и последняя, они как-то топорщатся, широкие, некрасивые. Вот я хочу показать, как я делаю это я. Я заметила, что с вот этой стороны, с левой, у меня петли ложатся ровно, нормально, аккуратно, а с этой стороны они у меня тоже широкие, расхлябанные, просто как попало получаются. Поэтому эту сторону я вяжу одним способом, а эту другим. Я просто подстроилась под себя. Это не означает, что вам нужно делать так же, но так как просили показать, я показываю. Вот у меня последняя кромочная. И здесь с левой стороны кромочную я провязываю всегда бабушкиным способом лицевой за заднюю стенку. Провязала, дальше вязание переворачиваю, у меня теперь изнаночный ряд. И чтобы у меня не было тут узелочков, если я вот сейчас сниму вот так вот свою петельку, вот так сниму, то у меня тут будет узелок. Мне этого не нужно, поэтому я располагаю нить перед петлей, вот так перед спицей, и снимаю свою первую петлю вот так. Дальше я вяжу изнаночными петельками. У меня изнаночный ряд, резинку я связала, продолжаю вязать лицевыми, просто лицевой гладью. На фоне белого листа руки лучше видно. Давайте попробуем на фоне белого. Давайте попробуем. Здесь у меня я вяжу из полухлопка, это Alize Cotton Gold Plus, и спицы 5 миллиметров. Эти спицы толстоваты для этого хлопка, но так как они у меня такие деревянные, мне ими удобно вязать в эфире, и пряжа в принципе такая толстенькая, хорошо видно, но в целом петли немножко кривовато смотрятся из-за того, что неправильно подобран номер спиц. Вот с этой стороны последнюю петельку я вяжу иначе. Я провязываю ее, сейчас она мне как-то из-за того, что, наверное, я переснимала петли вот так, я вяжу ее иначе. Я вяжу ее изнаночной бабушкиным способом, вот так вот. И переворачиваю. Вот я связала 2 ряда, у меня, значит, 2 ряда провязалось, я ставлю следующую отметку, я вяжу следующие 2 ряда. И здесь уже нить, если я буду снимать вот так, то у меня как раз тот самый узелок и образуется. Поэтому тут я нить снимаю просто, петельку снимаю со спицы, вот просто придерживая сзади ниточку. И дальше продолжаю вязать лицевыми петельками свой следующий ряд. Стараюсь максимально затягивать, опять-таки, чтобы не так расхлябано было мое вязание на этих спицах деревянных. Приветик. Девочки, если какие-то есть у вас вопросы, пишите. Так, и вот с этой стороны, как я говорю, я вяжу лицевой за заднюю стенку. Тут у меня все как-то поровнее получается. Переворачиваю вязание, снова снимаю, вот нить кладу перед спицей и снимаю вот так петельку. Дальше вяжу изнаночный ряд. В итоге я сейчас провяжу 2 ряда. Лицевой, изнаночный, лицевой, изнаночный. Вот изнаночный, который вяжу сейчас. И дальше мы начнем с вами вязать наш рукав. Что я говорю рукав? Наш карман.
Сейчас я сначала покажу систему, как его вязать, а потом мы это все с вами провяжем. Вот тут снова в конце показываю, я вяжу кромочную изнаночной бабушкиным способом. Переворачиваю, и здесь просто, ну, буду снимать петельку, нить у меня сзади находится. Короче, я связала вот 4 рядочка, можно внимательно посчитать, 1, 2, 3, 4. Отметки все поставила, дальше я буду вязать свой карман. Когда будет таблица с первыми результатами? Сегодня опубликую, очень хочу ее опубликовать, поэтому после эфира, скорее всего. Вот, кстати, еще раз, что хочу сказать по поводу резинки, которую мы набирали вот так вот прям сильно расхлябано. Видите, резинка не стягивает, я спокойно положила вот свое вязание на руки, и все ровненько лежит. Поэтому еще раз повторюсь, если кто-то хочет после резинки петли убавлять, не стоит этого делать. Сшивать будем закромочные, да, считаю, какой петлей заканчивать полочки, чтобы красиво сошлась резинка при сшивании. Да, об этом я как раз говорила вчера, да, вы все верно делаете, все правильно. Вопросов нет, отлично объясняешь, хорошо. Все, сейчас у нас начнется наш карман, давайте я расскажу вот на этом рисунке, как его нужно вязать. Мы сейчас с вами наберем вот здесь, давайте я, наверное, запишу, у меня тут 4 петельки, тут 7 петелек, и тут будет 4 петельки. Я сейчас в центре в нашей полочке, я все время путаю слова планки и полочки, вы, наверное, тоже путаете или нет? Здесь в середине вот этой вот своей полочки я буду набирать дополнительно 7 петель, чтобы как бы с задней стороны кармана вязать дополнительно двойную, что ли, лицевую гладь. Давайте я вам, наверное, покажу, я же провязывала этот карман. Вот смотрите, как он выглядит, как у меня это все получилось. Здесь я сверху еще буду довязывать резиночку в нашем случае. Ну вот, смотрите, он у меня получается связан цельным, вот я сюда пальчики вставляю, связан цельным полотном. С изнанки это выглядит вот так, я нигде ничего не сшивала, это все я вывязывала. Вот сейчас мы такую штучку с вами свяжем. Как мне так расположить, чтобы вам показывать, как его вязать. И вот в центре, вот в этом на карман мы наберем дополнительно 7 петель. И дальше мы будем вязать полой резинкой только наши центральные петли, а петли снаружи мы будем вязать лицевой гладью, как обычно. Значит, начинаем мы вязание отсюда, естественно, да, и мы довязываем вот эти петельки до конца нашего кармана. Здесь мы будем сейчас петли добирать. Это будет наш, ну, грубо говоря, в кармане первый рядочек. Дальше мы в этом месте развернем наше вязание и продолжим вязать в обратную сторону. И мы провяжем только петли кармана, вот так. Сначала в этом случае мы будем вязать петли, которые у нас находятся впереди, а когда будем поворачивать назад, будем провязывать петли, которые находятся позади, вот эти петли. Провязываем мы назад, это как бы наш второй рядок кармана. Дальше от этой точки мы продолжим вязать наш карман. Да что ж такое? Взяла неудачный фломастер. Мы продолжим вязать наш карман, но довяжем уже его до края полочки. То есть мы будем вязать петли передние нашего кармана и дойдем до кромочной сюда. Это как бы третий наш пункт в вязании кармана. И самый последний пункт мы начнем вязать отсюда, изнаночный ряд, и мы уже довяжем прям полностью все петельки, провязывая петли, которые позади. Вот так, это четвертый наш шаг. Вот 4 шага вывязывания нашего кармана цельного, да, вместе сразу единым полотном с полочкой. Нам нужно всего сделать таких манипуляций 4 штучки, правильно? 4 штучки. Карман у меня 8 рядов, вот посмотрите, я тут записала. Мы можем посчитать, вот у нас будет первый ряд. Вот он, да, отмечен, и вот второй ряд у нас будет, потому что внутри кармана мы должны провязывать эти петли и петли, которые находятся позади. У нас движение туда-назад будет означать один ряд. Вот это, давайте я другим цветом запишу, вот это у нас первый ряд, вот это будет второй ряд. Дальше то же самое мы должны проделать, это у нас будет снова третий ряд, это будет четвертый. Потом мы то же самое будем провязывать, это будет пятый ряд, это шестой, и еще раз 7 ряд и 8. Это лицевая гладь. И мне еще нужно будет провязать 4 рядочка резинкой. Будем вязать точно так же, но резинку мы будем уже вязать
ну, будем уже внутри кармана вязать резинкой. Это у меня будет первый ряд резинки, второй ряд резинки, третий ряд и четвертый ряд. Вот так вот мы будем потихоньку сейчас отмечать и вязать. Я хочу вам на практике это показать, это будет все понятно, но нарисуйте себе тоже такую схемку для того, чтобы не сбиться с пути, куда там, что вам нужно поворачивать. Сейчас все это покажу. В худи вы погон, подрез путали. О, я очень много всего путала, мне кажется, да. Правда, когда в прямом эфире рассказываешь что-то, то все время какие-то не те слова попадаются на язык. Я вообще улицы и станции метро путаю, слова забываю постоянно, самые обычные. Мне хочется думать, что так у всех бывает. Со мной такое случается, девочки, так что все нормально. Ну, давайте положу, наверное, вот так вот, или как, наверное, вот сюда лучше, да, положу карман и будем вязать. Стараюсь говорить потише, потому что, если вы заметили, на ютубе звук просто так сильно барахлит из-за того, что я кричу в микрофон, а микрофон хороший, мне нужна тут какая-то сеточка между микрофоном и моим ртом, как в студии звукозаписи делают. И давайте вязать. Так, беру, сейчас бы не сбиться с пути. Отмечаю, я продолжаю отмечать в своих клеточках свои ряды. Вот у меня будет первый сейчас рядок, вяжем тут назад. Ну и давайте я тут, наверное, отмечу тоже вот так кружочком. Я буду провязывать первый, и шаги в кармане тоже буду отмечать. Давайте, наверное, отмечу точечкой, что я вот вяжу сейчас первый шаг. Значит, я провязываю сначала 4 петельки. Так, вот так вот, да, расположу. Провязываю 4 петельки. Раз, два, три, 4. Связала. Дальше у меня 7 петель кармана, и мне нужно добавить 7 петель. Я буду одну петлю провязывать, а другую добавлять. Смотрите, провязала раз и добавляю просто перекрученным накидом вот таким раз. Дальше 2 и добавляю 2. Провязываю 3 и добавляю 3. Сейчас мне нужно немножко сместиться. Провязываю 4 и добавляю 4. Провязываю 5 и добавляю 5. Провязываю 6, добавляю 6. Провязываю 7 и добавляю 7. И в конце мне нужно провязать еще 4 петельки. Раз, два. Ой, подождите, не нужно мне их провязывать. Внимательно следим за вот этой схемкой. Вот, дошли мы сюда, значит, 4 петельки мы не провязываем, мы разворачиваемся и начинаем вязать теперь петли, которые позади кармана, вот двоечка. И мы их будем вязать, вот разворачиваемся, смотрите, и мы их будем провязывать изнаночными петлями, потому что у нас сейчас изнаночный ряд. Так, здесь я петлю добавила, да, так, добавила, правильно. Значит, я провязываю ее изнаночной. Сейчас у меня вроде должно получиться. Так, и петельки, которые мы провязывали с лица, мы снимаем. По-моему, я там сначала добавляла. Давайте попробуем так, чтобы не было этого узелка. Давайте попробуем лучше сначала добавить. Сейчас я перевяжу, еще раз вам покажу. Я переживаю, что этот узелок нам будет потом мешать. Так, ну давайте еще раз. Вот смотрите, у меня 4 петельки на спицах. Значит, я добавила первую провязала. Вторая, дальше третья. Внимательно тут 4-я, 5-я, 6-я. И 7-я. Добавляю, провязываю, переворачиваю свое вязание. Вот сейчас должно получиться. Значит, те петельки, которые я провязала, я буду снимать нить перед петлей. У меня должна располагаться. Сняла. А вот эти набранные петельки изнаночные я буду провязывать изнаночными. Значит, провязываю эту изнаночную. Здесь лучше хорошенько подтянуть. Дальше у меня идет изнаночная провязанная, я ее снимаю. Изнаночную набранную провязываю, эту снимаю. И так вяжу, провязываю 7 петелек. У меня на спице... Тут расслоилась ниточка, секундочку. У меня на спицах должно остаться в конце 4 петельки. Внимательно следим за нашей вот этой схемой.
Так, опять расслоилась. Снимаю изнаночную, провязываю изнаночную. Так, вот, смотрите, 4 петельки у меня осталось. Дальше смотрю, что у меня по табличке. Я должна сделать разворот. Здесь я тут ставлю точечку, отметку. Вот, это будет мой уже второй рядок, буду провязывать с этой стороны. И разворачиваюсь и вяжу уже до самого конца. Так, вот смотрите, я развернулась, но теперь в лицевом ряду, смотрите, какая-то мошечка. Но теперь в этом ряду в лицевом я буду провязывать все лицевые петельки, а те, которые я только что провязала с изнанки, я их буду снимать. Смотрите. Вот у меня эта петелька, которую я провязала с изнанки. Я ее просто снимаю, хорошенько подтягиваю. Дальше у меня идет лицевая. Вот лицевую я буду провязывать. Дальше у меня идет снова изнаночная с внутренней стороны. Я снимаю, но тут уже у меня нить перед петлей, потому что эти ниточки должны остаться у меня как бы внутри кармана. Дальше у меня идет лицевая, я ее провязываю. Изнаночную я снимаю нить перед петлей, лицевую провязываю, изнаночную снимаю, лицевую провязываю, изнаночную снимаю, лицевую провязываю, изнаночную снимаю, снова лицевую провязываю, изнаночную снимаю, лицевую провязываю. У меня тут 4 петельки на спицах остается, вот они, и я эти 4 просто провязываю лицевыми. Кромочная. Здесь в клеточках я у себя тоже отмечу, что я начала вязать уже свой второй рядочек. Вот этот вот, да, который я вяжу. Нет, я неправильно отметила. Ну ладно, не имеет значения. Переворачиваю. Знаете почему? Потому что я продолжаю вязать свой первый ряд. Я же тут поворачивала. Вот, значит, переворачиваю я вязание. Смотрите, дошли мы до этого момента. Теперь мне нужно провязать полностью все мои петельки на спицах. Я здесь ставлю точечку. Это будет как раз вот мой второй рядок. Так, девочки, тут вы что-то пишете про махер. Я пока не буду отвлекаться. Вижу, что вы не по теме пока, поэтому продолжу объяснять. Снимаю здесь свою первую петельку. И все петли провязываю изнаночными до самого конца. Но петли внутри кармана, так, вот у меня 4 изнаночные, 1, 2, 3, 4. Но петли внутри кармана, смотрите, лицевые, которые снаружи, я буду снимать, у меня нить перед петлей, а изнаночные, которые я провязывала вот в недавнем рядочке, я буду провязывать изнаночными. Так, вот эта лицевая, она у меня как бы позади, здесь хорошо видно, вот давайте я вам покажу внимательнее. Здесь хорошо видно, вот эта перетяжка идет петелек, значит моя следующая изнаночная вот эта. А та изнаночная, она у меня как бы болтается сама по себе, значит ее я должна буду просто снять со спицы, нить перед петлей. Вот я ее со спицы сняла, а эту свою изнаночную я провязываю. Дальше эту снимаю, а изнаночную провязываю. И вяжу так дальше. Вяжу до самого конца, внимательно следя, пока у меня не останется 4 петельки на спицах. Так, вот изнаночную свою последнюю я провязываю. У меня остается 4 петельки на спицах. Это вот эта часть. Значит, я 4 изнаночных вяжу. 1, 2, 3, 4. Тут, помните, да, я немножко по-другому. Эту я чуть подтяну. Немножко по-другому кромочные провязываю, переворачиваю свое вязание. Вот теперь я могу отметить вот эту вторую свою клеточку. И теперь у меня снова будет повторяться все те движения. Я тут отмечу, что я уже вяжу свой третий рядок. Теперь мне снова нужно довязать до конца моего кармашка. Саша, спасибо, я даже не знала, что так можно вязать карманы. Но мне кажется, что тут просто чисто фантазия, знаете, я так подумала, что можно их связать так, и действительно все получается. Итак, я снимаю, потому что то, что я рассказывала вам в худи, как я вяжу в худи, в принципе, я всегда так вязала карманы, но в этот раз я решила что-то новенькое, и попробовав несколько разных образцов, несколько вариантов, я приняла решение, что так тоже вам можно показать. Так, первую петельку я снимаю, теперь вяжу до конца своего кармана. 4 у меня лицевые,
4. И дальше смотрите, что у меня тут за белиберда. Вот это у меня лицевая, она у меня внутренняя, она находится внутри, потому что видно, она как бы ни туда, ни сюда, какая-то беспризорная, да. Значит, я ее снимаю. А дальше у меня хорошая, красивая лицевая. Вот тут видно дорожку из этих лицевых петель, поэтому мы ее провязываем лицевой. Дальше эту беспризорную я снимаю, лицевую провязываю. И так мы довязываем до конца кармана, пока не останется 4 петельки на спицах. Все время ориентируемся на то количество петель, которые у нас вот тут. Либо можете поставить маркеры, границы кармана, чтобы не запутаться и не связать лишнего. Вот, последнюю я провязываю. 4 петельки у меня с этой стороны. Вот у меня что получается. Значит, теперь я эту я провязала, ставлю точечку, я разворачиваюсь и вяжу только петли кармана с внутренней стороны. Перевернула я свое вязание. Так, сейчас я почитаю. Саша, подскажи, пожалуйста, если узор английская резинка, то как вязать? Смотрите, если у вас какой-то очень сложный узор, в котором вы не хотите запутаться, тут лицевая гладь, тут вообще легкотня, тогда вы можете петли передней части кармана надеть на одну спицу, а петли задней части кармана надеть на другую спицу и просто провязывать то с одной спицы, то с другой. И здесь у вас узор не потеряется, то есть вы просто будете вязать все петли с одной спицы, а петли позади у вас будут сами по себе просто болтаться. Потом вы переворачиваете, те петли у вас будут болтаться, а эти с этой стороны вы будете с этой спицы провязывать. Либо, если у вас какой-то несложный узор, то можно, в принципе, сразу вязать, снимая те задние. Так, я переворачиваю. Теперь я буду провязывать, эту я снимаю. Теперь я буду провязывать все петельки, которые относятся к моей внутренней стороне. Вот это, видите, она у меня изнаночная позади, значит, я ее снимаю. А эта изнаночная уже хорошо у меня видна, я провязываю. Главное не путать нить перед петлей, нить за петлей, потому что все вот эти протяжки нашей нити мы оставляем внутри кармана. Так, провязала я, тут 4 проверяю, у меня есть 4, переворачиваю, теперь я вяжу этот третий рядок, ставлю точечку, и мне нужно провязать уже до конца. Значит, эту, смотрите, я снимаю, она у меня позади, ее хорошо видно, сниму, наверное, я ее вот так по-правильному. Так, и дальше провязываю только лицевые петельки, которые относятся к передней части моего кармана. Я сейчас сказала по-правильному, да, это колхозный какой-то. Колхозная какая-то фраза, ну ничего страшного. Так, мне нужно провязать до конца. 4 петельки осталось, вот 4 лицевые я провязываю. Стараюсь вязать тоже очень плотненько, чтобы у меня, если мы будем вязать слишком рыхло, то вот в этих местах, где у нас соединение, да, кармана, у нас будут слишком большие дырки. Вот тут у меня дорожка, здесь с этой стороны получается кривенькая дорожка из лицевых петель. Эту кривенькую дорожку мы потом спицей подтянем, все будет нормально. Ну вот видите, как получается, в принципе практически не видно, что у нас карман, а у нас сзади карман. Так, по поводу другого рисунка сказала, у меня взорвался мозг, прикольная техника, главное не запутаться. Сашенька, пожалуйста, ответь на мой вопрос, вы его пропустили. Сейчас девочки тут про мохер общались, и я не хотела отвлекаться. Ой, ваш вопрос не вижу, вот правда, пролистала, все, нету. Почему-то не все вопросы показывает мне Инстаграм. Повторите, пожалуйста, еще раз. Главное не сбиться по схеме направления вязания, отмечать ряды, тогда все будет норм, 100%. Я вот, видите, сама отмечаю, чтобы в эфире не сбиться, а то будет слишком, знаете, такой будет позор, если я вдруг собьюсь сама в эфире. 4-й ряд мне нужно провязать полностью все, абсолютно все петельки. Снимаю я, плотно слишком вяжу, снимаю я первую и провязываю все изнаночные. Сначала 4, потом изнаночные, которые относятся к передней части, я снимаю, а те, которые относятся к моей задней части, я провязываю. Вот я, ну, их видно хорошо. Вот видите, например, это изнаночные дорожки,
дорожка из изнаночных, она хорошо видна, вот эта, значит, я ее провязываю. Вот это тоже хорошо видно. А та петелька, она действительно как будто бы позади, как будто бы внутри находится. Вот ее мы всегда снимаем. Вы потом увидите, когда это все будете вязать, и приловчитесь. Еще я хотела рассказать по поводу кармана, который накладной. То есть, если вы не хотите вязать... Так, сейчас, подождите, я пытаюсь не сбиться. Если вы не хотите вязать такие внутренние карманы, а хотите вязать накладной, тогда вам нужно... либо связать этот карман вообще просто отдельно, вот этот квадрат связать отдельно, а потом пришить к готовому изделию, либо точно так же набрать петельки, но вязать тоже эти две части абсолютно отдельно, чтобы тут были швы, и тоже потом это все сшить, тогда будет накладной. Но в принципе накладной лучше всего вообще провязать отдельный квадрат и потом его отдельно пришить. Так, готово. Значит, я связала вот этот ряд. Дальше я отмечаю свою следующую клеточку. И дальше отмечаю свой 5-й рядочек. И ставлю теперь тут точечку. Еще потом резинку ж надо вам показать. Саша, а можно отдельно связать внутреннюю часть, а потом аккуратно 2 вместе крайних петель провязывать в ходе вязания полочки? Можно, конечно. Я не говорю, что мой вариант нынешний, он единственно верный. Я просто показываю один из способов, а вы уже сами решаете, пользоваться им или нет. А так, ваша фантазия работает, можно как угодно. Значит, я тут довязываю до конца кармана и снимаю петли, которые не относятся к передней части. Вот опять смотрите, она у меня какая-то странная, эта петля, как будто не отсюда. Значит, эту странную мы снимаем, нить перед петлей, а вот эту вот дорожку из лицевых мы провязываем лицевой. И вяжем до конца кармана. Я ориентируюсь так, чтобы у меня было 4 петельки в конце. Так, тоже стараюсь очень плотненько вязать, чтобы ровно было. Так, 1, 2, 3, 4. 4, отлично. Смотрю дальше. Мне нужно развернуться и провязать только петли кармана. Как правильно рассчитать круглый вырез на полочках, чтобы они были равномерными? Про круглый вырез мы с вами поговорим еще на следующей неделе. Не бегите вперед, все буду рассказывать. Эту снимаю. Вот, хорошо видна дорожка из изнаночных петель, значит, мы ее изнаночной провязываем. Дальше снимаю. Ну, я и плотно вяжу. Изнаночную провязываем, снимаем, провязываем, снимаем. В изнаночном ряду у нас нить перед петлей, в лицевом ряду у нас нить за петлей. Я думаю, что вы это уже запомнили. Так, 4 петельки у меня осталось, значит, я снова переворачиваю. Мне нужно связать теперь этот ряд до конца моего кармана. Ненужные петли я снимаю. Как бы мне ее так снять красиво? Вот так. А лицевые я провязываю, которые относятся к моему карману. И в лицевом ряду у меня уже нить перед петлей. Вот получается, видите? Так, лицевую провязываю, эту снимаю. И тоже ориентируюсь на то, чтобы у меня осталось 4 петельки. Вот 4 петельки в конце. Все, я их провязываю тоже плотненько. Кромочную провязываю. Ну вот что получается, уже тоже хорошо видно, да? Так, накладной получается вязать как на худи, это по вашему желанию, можете вязать как на худи. Как думаете, прорезной карман попробовать на образце? Вот эту штучку попробуйте на образце, да, вот такой вот малюпусенький, как я связала, чтобы вы поняли саму технику. Может, вам вообще не понравится, и вы плюнете и будете вязать как-то по-другому. 4-й ряд я провязываю все петли. Если я свяжу отдельный квадрат, а потом его пришью, а то уже довязала до выреза, а теперь захотелось карман, конечно, это будет отлично. Мне даже девочка, моя ученица, попросила показать, как пришить этот карман к готовому изделию. Вот, если вы мне напомните, я, может быть, на 4-й последней неделе это покажу. Так, тут я снимаю, провязываю. Я думаю, уже мне не стоит активно комментировать свои действия. Я просто буду вязать, чтобы потом довязать резинку. Хочется показать карман целиком, правильно ж? Так, здесь провязываю до конца. Вот мои 4 изнаночные. Главное на стыке всех петель и кармана вязать поплотнее. Потому что вот я, например, видите, не очень плотно у меня получается, потому что, повторюсь, спицы для этой пряжи толстоватые. Ну вот.
Если есть сомнения, лучше сначала на образце. Да, я вообще советую как тренировку попробовать на образце. Так, это я связала, значит, этот ряд отмечаю. И мне еще осталось сделать те же самые действия еще один раз. Значит, я отмечаю 7-й. Вот у меня розовый цвет заканчивается, значит, дальше я буду вязать резинку. И точечку я все-таки поставлю. Значит, вяжу до конца кармана. Сколько у нас там времени? Отлично, по-моему, мы успеваем. Те, которые позади, я снимаю нить перед петлей, а свои лицевые провязываю. Вот если вязать так карман, то вам тогда не нужно будет ничего сшивать, это очень удобно, тем более если вы не будете им пользоваться. 4 петельки на спицах переворачиваю, это будет очень удобно. Вяжу только петли кармана. Эту снимаю, изнаночную провязываю, эту снимаю, изнаночную провязываю. Схема кармана чем-то похожа на вывязывание пяточки на носочки. Может быть, да, интересно, вы так сказали. Да, может быть. Так, 4 у меня осталось, переворачиваю, вяжу дальше до конца, точечку я поставила, снимаю свои лицевые, задние, передние провязываю. И дальше мне нужно будет связать уже резиночку на кармане. Так, мне нужно довязать до конца, кромочная. Вот что получается с изнаночной стороны, вот так. И вяжу последний 4-й рядок до конца, сразу отмечу, чтобы так психологически спокойнее мне было, что я уже почти довязала. 4 изнаночные. Дальше вот эту петельку снимаю. Здесь у меня дорожка из изнаночных, изнаночную провязываю. Эту снимаю, эту провязываю и вяжу так до конца ряда. Мне тоже такой способ вывязывания кармана очень нравится. Отлично, вообще круто получается, супер. Я рада, что вам понравилось. Я, как всегда, опоздала, буду смотреть в записи. Посмотрите в записи, ничего страшного. Так, 4 изнаночные. Кромочную тут я вывязываю чуть по-другому. Переворачиваю. Вот, видите, вот эти петельки у меня тут кривовастенькие. Эти кривовастенькие мы можем подтянуть немножечко. Вот эти тоже посильнее подтянуть. Что-то подтянуть можно с изнанки. Посмотреть так, чтобы они получше легли. Потому что из-за того, что мы разворачивались, туда-сюда снимали. Вот, например, видите, мне совсем не нравится вот тут. Вот слишком рыхло. Значит, я прослежу, как у меня петелька там с изнаночной стороны, куда она заходит. И с изнанки можно подтянуть. Но вот это, конечно же, не годится. Нужно все будет подтягивать. Если вы возьмете спицы, которые подходят для вашей пряжи, все будет ровненько, как и с этой стороны. Дальше мне нужно будет провязать резинку. Я ставлю отметку, вот моя резинка, вяжу этот рядок, и будет мой первый ряд резинки. Я буду делать все то же самое, только передние петельки буду вывязывать резинкой 1 на 1. Так. Вязала такой карман, но перед карманом и после кармана провязывала петлю с перетяжкой. Немецкий вроде способ укороченных рядов, ничего потом не поправляла, и все было отлично. Вот, девочки, хороший совет, можете запомнить и посмотреть, как это вывязывается. Так, 4 петельки провязала. Дальше я буду снимать задние, а передние провязывать. Ну, давайте я начну с изнаночной. Вот моя передняя изнаночная, эту я сняла, лицевая. Сняла изнаночная, сняла лицевая, эту сняла изнаночная, эту сняла лицевая, эту сняла изнаночная, так, подождите, эту сняла, эту изнаночную провязываю. 4 осталось. Дальше сюда давайте точечку поставлю, сюда поставлю, переворачиваю. Здесь, естественно, мне никакой резинки не надо, я буду просто провязывать изнаночными петлями свои задние, а которые спереди петельки, те буду снимать нить перед петлей.
Думала, запутаюсь, но взяла в руки вязание, и на спицах уже все понятно. Ура! Отлично. Мне тоже так кажется, что когда смотришь, оно гораздо запутаннее. Так, 4 петельки осталось, значит, переворачиваю. Вяжу теперь дальше до конца. Эту петельку снимаю. Теперь уже хорошо видно, какие провязывать и какие петельки какими провязывать. Да, вот у меня изнаночная, лицевая. Эту сняла, у меня идет изнаночная, эту сняла, идет лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, и в конце 4 лицевые. Кромочная дальше. Так, смотрите, вот у меня пошла резинка. Переворачиваю, вяжу свой последний рядочек. Точно так же изнаночный ряд, мне тут не нужно никакие изнаночные лицевые, я просто буду вязать свои рабочие петли изнаночные, а которые передние снимать. Как другой цвет пряжи добавить на внутренней стороне? А зачем вам другой цвет? Вы хотите, чтобы сзади был другой цвет? Тогда вы возьмите просто моточек другого цвета и вяжите от 2 клубков. Ирина, значит, при повороте нужно делать перетяжку. Это вопрос. Это вопрос. При повороте нужно делать перетяжку. Да, вот девочка пишет, что если делать перетяжку, то будет хорошо. Интересный способ, рада узнать что-то новое. Хочу закончить дочке кардиган и начать себе. С вами в интенсиве очень быстро вяжется. Спасибо, девочки. Я тоже буду делать внутреннюю сторону другим цветом. Тогда вам нужно просто второй клубочек ввести и вязать от него. Это я связала. Дальше отмечаю еще один ряд кармана. И теперь буду вязать вот эту часть. Так, снимаю снова петельку, провязываю 4 лицевых. Как-то я все время уезжаю в другую сторону, не по центру вяжу. Эти снимаю, тут смотрю, у меня изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Так, готово. Следующий рядок поворачиваем. 4 у меня на спицах. Поворачиваем, эту снимаем и здесь провязываем в изнаночном ряду все изнаночные петли с задней стороны. В самом начале накиды сделать другим цветом. Это по поводу 2 разных клубков. Я бы взяла спицы на вашем месте и попробовала повязать вот такой вот образец, посмотреть, как оно смотрится. Дальше вяжем мы до конца ряда, поворачиваем эту петельку, снимаем. Естественно, лицевая сторона, значит, мы провязываем резинку тут в конце нашего кармашка вверху. Снимаю я свои петельки задние, передние провязываю резинкой. И в конце 4 лицевые. Кромочная. Давайте посмотрим, что получается. Вот, получается тут резиночка, видите, у кармашка. Да, ставила маркеры на ширину кармана и перед маркером, и после делала перетяжку петли, как при вязании ростка. Ну, правильно, чтобы не было вот этих петелек. Отлично, спасибо вам за совет. Да, как в укороченных рядах, да. Ну, либо перевернуть вот так вот петельку. То есть, если мы, правильно я понимаю, вы об этом говорите, если мы вот так перевернем, то у нас получится 2 петли, а не одна, да, вот была одна, мы переворачиваем, получается 2. Вы об этом говорите, правильно? Так, последний ряд, 4, я ставлю тут точечку, здесь уже тоже отмечаю и вяжу все петельки изнаночными. Так, здесь что я делаю? Снимаю, провязываю изнаночной, эти снимаю. И уже в конце, в последнем рядочке, вернее в следующем, да, ряду, который я буду вязать уже лицевой гладью после кармана, мне нужно будет петли кармана просто закрыть. Я обычно их переснимаю на другую спицу, мне так удобнее, и закрываю. А вы, в принципе, можете сделать каким-то другим способом.
Так, Саша, вы уже показывали, как вяжете и снимаете кромочные. Да. В начале эфира посмотрите. И вот девочки пишут да, значит, я правильно показала, да, как перекрутить петельку. Хорошо, вот, значит. Так, отлично. У нас тут мигнул свет или что там, что-то мигнуло. В общем, и выключился компьютер, но слава богу. Слава нашему компьютеру, что все записалось. Я думаю, что в любом случае видео будет. Значит, переписывать ничего не нужно. Мы довязали с вами вот этот кармашек. Нам теперь нужно петельки закрыть. Я, как говорила ранее, я переснимаю просто петли на другую спицу и их закрываю. Давайте теперь это сделаем. Вот я отметила в клеточке, что у меня будет дальше уже мой лицевой ряд, который относится к части выше кармана. И я просто начну его вязать. Какие-то у вас были вопросы, вы можете мне их сейчас задать. Вот 4 петельки я провязываю. Дальше у меня идут петли задние и петли передние, которые относятся к карману. Вот те петли, которые спереди, я сейчас буду закрывать, а задние пересниму на спицу. Какую-то, наверное, мне надо было спицу более крупную. Давайте я, наверное, вот сюда пересниму. Значит, задние петельки я переснимаю, а передние... Подождите, неправильно сделала. Вот так. Задние переснимаю, а передние пересниму на свою рабочую спицу, чтобы их сейчас закрыть. Вот так. Это у меня передняя петелька, это задняя. Они у меня чередуются, поэтому легко переснимать, не ошибетесь точно. Так, это передняя петелька, это та, которая позади, это передняя, это которая позади, передняя, позади. И 4. 1, 2, 3, 4. Вот передняя, которую позади я немножко потеряла. Вот. И вот эту переднюю. Отлично. Значит, те, которые позади, я пока оставляю. А эти сейчас буду закрывать. Снова переснимаю назад, чтобы продолжить вязать. Так, готово. И теперь я могу их просто закрыть. Тут вы можете закрывать любым привычным для себя способом. Можно потом еще в конце будет обвязать крючком это место, чтобы оно было красивеньким. Я просто закрою сейчас чисто для того, чтобы закрыть и показать вам, и все. Не претендую на какую-то супер красоту, закрываю просто как обычно. Так, это у меня изнаночная. Потому что сейчас вы будете спрашивать, а можно ли мне закрыть иначе? Так вот, закрываем, как вы хотите, как вам угодно. Еще раз, смотрите, передние все я закрываю, а те, которые петельки позади, они у меня остались сзади на дополнительной спице. Так, главное мне сейчас не закрыть лишнего. 4 петельки у меня должны остаться на спице. Вот, значит, закрываю еще одну и провязываю. Вот у меня 1, 2, 3, 4. В конце кромочная. Так, готово. Смотрите, что у меня тут получилось. Значит, петли, которые относятся к карману, я закрыла. Петли, которые у меня позади, у меня на дополнительной спице. Так, они у меня кривенько, но не имеет значения. Вот, на дополнительной спице. Сейчас я продолжу вязать свой изнаночный ряд и буду подхватывать вот эти петельки. То есть все от одного клубочка, мы ничего лишнего не добавляем, ничего нигде не закрываем, никаких узлов не вяжем, мы просто продолжаем вязать от того же клубочка. Так, секунду, что-то у меня тут происходит. Какие-то опять неполадки. Я пока почитаю, что вы пишете. Ага, все наладилось, супер. Да, наладилось. Сейчас продолжим. Ну, смотрите, значит, я снимаю первую петельку, дальше вяжу 4 изнаночные, как обычно.
И теперь продолжаю вязать петли с вот этой дополнительной спицы. Точно так же изнаночными, как я привыкла. Можно их вязать сразу с этой петельки, а можно переснять на спицу. Я лучше пересниму, мне будет так удобнее. Так, где они у меня тут потерялись? Переснимаю, мне так будет удобнее сейчас провязать. Вот, отлично. Эту я могу уже убрать, дополнительную спицу. Все, это задние петельки моего кармана. Я продолжаю их вязать просто изнаночными петлями. Тоже стараюсь потуже, чтобы у меня не было слишком рыхлой вязки. Смотрите, дохожу до конца ряда. Провязываю свою кромочную. Переворачиваю вязание и все. Дальше я снова отмечаю следующий рядок, 16 рядов мне нужно провязать. Дальше я продолжаю вязать просто свою лицевую гладь, а вот кармашек вот такой у меня остался, ну, полностью провязанный. Вот, с изнаночной стороны и с лицевой. Вот, дальше просто буду вязать лицевыми петельками. Сейчас у меня включится телефон, потому что у меня теперь уже и телефон отключился. Видите, все сразу. Ну, главное, что запись идет, все в порядке, все это будет доступно. Я хочу включить еще раз прямой эфир, чтобы завершить и дать вам домашнее задание. Пока вот он у меня включается, я продолжаю вязать. Так, вот уже видно хорошо, да, по-моему, уже дальше продолжать не нужно. И дальше я вяжу столько рядочков, сколько мне нужно, отмечая все эти клеточки. Так, сейчас я переставлю камеру. Сама с собой разговариваю теперь. Ну ничего. Главное, что я показала карман. Все, что хотела, сегодня показала. Надеюсь, все будет в порядке. Теперь мне нужно начать прямой эфир, чтобы дать вам домашнее задание. Надеюсь, все получится. Если не получится, то просто вам расскажу, какое домашнее задание я даю. Немножко опять больше часа мы с вами работали, но я думаю, ничего в этом страшного нет. Главное, что мы разобрались конкретно, как вязать все эти наши нюансы карманные. Сейчас я еще чуть-чуть камеру опущу. Вот так, да. Сейчас начну прямой эфир. Девочки, если у вас есть какие-то вопросы по поводу вот того, что мы делали сегодня, либо по поводу предыдущих каких-то видео, предыдущих прямых эфиров, вы можете писать их в комментариях под этим видео, я все читаю, все отвечу. Даже если те девочки, которые не принимают участие в интенсиве, вы все равно можете задавать вопросы, потому что это все я делаю не только для участниц интенсива, но и в принципе для всех желающих. Любой может связать по моим видео все изделия, которые я показывала в интенсиве. Девочки, я подключила эфир, видите, теперь у меня и телефон плохо сработал, но ничего. Самое последнее, что хочу сказать, в эфире уже закончу. Если есть у вас какие-то вопросы, самое время задать, можете их сейчас написать, может быть, есть что-то, я отвечу. Там был вопрос по поводу косы, да, если по карману идет коса, что делать? Я говорила вот как раз в середине где-то этого эфира, что если какой-то сложный узор у вас в кармане, тогда, значит, вы можете петли кармана в передней части перенести на дополнительную спицу и вывязывать карман то с одной спицы, то с другой спицы. То есть не на одну спицу сразу и вперед и зад кармана, и переднюю и заднюю часть, а разделить переднюю и заднюю часть на две разные спицы. И тогда будет все у вас в порядке. Тогда вы сможете вязать любые узоры.
Повторюсь, девочки, если есть какие-то вопросы, можете их сейчас задавать, а я пока скажу по поводу домашнего задания. Итак, у нас домашнее задание номер 4 – это связать наш карман. Показать вязание кармана, то есть если у вас в вашем изделии карман есть, тогда вы вяжете его в вашей полочке, фотографируете и высылаете его мне. Готовый полностью карман. Если у вас кармана нет, тогда в вашем домашнем задании вы мне просто пишите «кармана нет», и все, чтобы я сделала пометку, что у вас автоматически домашнее задание уже выполнено. Если у вас будет накладной карман, тогда, значит, вам нужно связать тот самый квадратик этого накладного кармана, тоже сфотографировать, написать мне, что у вас карман накладной. В общем, в любом случае, есть у вас карман или нет, вы мне все равно должны будете написать. А если карман есть, то еще и скинуть его фотографию. Сделать это домашнее задание нужно до 19 марта, это четверг. Очень большой срок вам даю, вот, поэтому вперед. Глючит, да? Ну хорошо, давайте тогда прощаться. Следующий прямой эфир у нас будет в понедельник. На следующей неделе мы с вами будем делать вырезы и рукава, расчеты вырезов и рукавов. Все, жду тогда все ваши домашние задания, вопросы пишите в чат, под видео, мне в личные сообщения. Всем пока, до понедельника. Не переживайте, все сохранилось, все в порядке, видео все выложу, все будет доступно.